Так, ребят, всем привет. Мой прицеп приехал. Сегодня среда. Несколько дней я дома отвисал. Так, это у нас на ремонт. Походу заехали. Тоже ребята с Бирска. Вчера они то же самое разобрали. Так. А моя уже несколько дней вот так стоит. И вот детальку. Вот, так они и поршня вытащили. Как глянем. Дырдочка. В двигателе дырдочка. Я не знаю, Денис делает, но шеф делает, не шеф, или они сами делают. В гараже меня не было. В общем, ребят, все-таки вывод сделали, что вал, вот пришел вал. Сегодня будем ставить. Но это вал уже цельнометаллический. Смотрели валы на 4-ю Вольву пустотелый. Не оригинал. Ой, пустотелый, и как я понял, только оригинал. 600 стоит вал. Насколько вот смотрели, нашли. 600 новый стоит, 200, я уже, наверное, говорил, 200 БУ 19 года автомобиль. Это там пробег по-любому больше полляма. Вот, и мы пустотело не хотели. Вот какой нашли, я цену не знаю, в районе 100, по-моему. Ну, какой был. Ну, если, ребят, кто не смотрел прошлое видео, я поехал в рейс в Новосибирск. В Омской области, там перед Тюкалинском у меня стук появился. Ну и, короче, то видео лучше посмотрите, чтобы не объяснять. Стук появился, я домой порожняком приехал, стук пропал. И в итоге вот я при прокручивании рокер у меня, рокера, которые стучали, они перестали стучать. Короче, стуки все пропали. Вывод все-таки сделали, что из-за того, что пустотелый вал, кулачки бывает на них болтаются, это визуально даже не видно, как начинают разбалтываться. Пробег 920 тысяч. Но и пустотелые валы, в принципе, ну как, до миллиона, если даже говорят, доходили, то это хорошо. Вот, из-за этого мы решили все-таки вал менять. Так, еще вот пока я ехал, вот этот датчик у меня отказал, заказали на удочку. Подушки упали, левая сторона. Ну, сейчас пацаны сказали, тоже шеф делает движоком. Вал за 100 нашли, это где-то подешевле, вообще в районе 150 вот такой вал. Оригинал лопнул, я, по-моему, показывал. Пробег 1 800 000.
Вольво. А я гравитацию вот. Я никак не Съемка, блядь. Что, Санек сломал трактор? Нет, маленько играем. Охренеть, конечно, на телеге дышло, да? Ну, вот это как дышло называется? Фигня вот эта вот. Вот это вот фигня называется. А вот это? Бля, она такая толстенная. Это сколько тонн? Питается? 20-ку. 20-ку? 20 кубов я могу увезти на нем. Вывозили. Вот так-то, да, они так-то ёбнутые в этом плане. 20-ку, блядь. Как культурно упакованный-то. Ну, в нем же этих не масляных каналов, ничего не это. Все через шагеля подается масло. Что, напильником поширкаем? Ну, это получается, это он уже цельный витой получается, да? Да. Витой. И поднимешь, блядь. Лишь у них это верхних, нижних, нет нихуя, да? Не, нету. Так, серый у нас стоят примерно по 11 градусов. Нет, так я говорю, что это не было не поэтому где-то. Оно бывает от руки даже болтается, да? Да, вот буквально вот перед отпуском нахуй тоже такая же хуйня была, блядь. Вот эти вот, куда вкладыши стоят, они вот это от руки так прикручиваются, блядь, вот пиздец, блядь.
Ну, в итоге вал сняли. Не нашли, чтобы кулачки болтались. Оно бывает и так незаметно. Пружины клапанов. Короче, все, что могло щелкать, по идее, посмотрели. Все нормально. Не знаю, вот вывод сделали все-таки, что это вал. Посмотрим. Рокера посмотрели, ролики посмотрели. Гидрики, там они щелкать не могут. Здесь они неразборные. Вот на белой Вольве они какие-то разборные. Там откручиваются, там внутри пружинка. Здесь они другие. Гидрики не могут стучать. Клапан, ну и там я, когда сломался, клапан же я монтировкой отдельно надавливал на клапана, они не щелкали. Короче, не знаю. Будем надеяться, что это правда, все-таки клапан. Ну, вал. Ну, в общем, хз. Так, ребят, у нас доброе утро. Сегодня четверг, 26-е, по-моему. Ну, вчера заправил кондер. В общем, прошлый рейс я кондер заправил, и вот здесь из-под хомута за ночь вот так вот все. Вроде и вакуумировали, держало. И это, бачок, в общем, под хомутом сгнил, вот вчера поменял. Новый поставил. Все сухо. Я же теперь с кондером гонять буду. Так, и сегодня хочу бачок, рукомойник с него сделать. Буду сейчас. Да еще не могу найти, надо слить мочевину. Что-то снизу я никак не нашел. Здесь, видите, снизу поддон такой. И места нет, рука не влазит. Короче, думаю, где-нибудь вот здесь, наверное. Или здесь. Сделать краник и шланчик, наверное, вот сюда, чтобы торчал. Сейчас буду подумать. Кушай, сразу. На прицепе подушка зашипела с моим прицепом, который парень приехал. Андрюха. Подушка где-то левая сзади шипит. Сейчас я вам бачок покажу. Вот это вот Volvo утащила мой прицеп. Это 801, ну, на которой я работал. Ему радиатор менять будут. Радиатор бежит. Короче, вот если вам видно, вот как сгнил бачок. Так, и вот надо мне поменять ремень. Ремень слетать начал, короче, он посередине там порванный. И на помпочке эти клапанки надо поменять. У нас несколько машин уехало, которые стояли. Короче, вот. И я вот обратно ехал, когда у меня упала левая подушка. Здесь вот два датчика. Левый. Новый поставили. Короче, левый накрылся, левая сторона упала. Я сразу не заметил. И вот крыло, блядь, верхушку сточило.
Я вначале не понял, как-то она себя вела. Компьютер мне написал неправильное распределение груза, типа того, думаю, что. Я вообще подумал, прицеп, может, прицеп же не мой был, с этим я ехал. Думал, что прицеп там глючит. И это, оказывается, левая сторона упала, и он показывал, что типа вот неправильно распределение. Это Volvo, если что, она, если кто недавно смотрит, перед тоже на пневме. Ну, целиком на воздухе, она низкая рамка, седло высокое стоит. Кто, ребят, недавно смотрит. Вот. Этим тестером по вольтажу проверили датчик. Ну, сколько там, что выдает. Я не смотрел, я не шарю. Так, ребят, вечер. Специально из дома приехал, думаю, надо же уже вам видос запилить. Короче, вот так краник сделал. Ну, шланчик пока вот так. Ну, чтобы его можно было вот так вытащить. Вот так вот. Ну, либо вот так вот будет, либо, в общем, по ходу дела будет видно. Сейчас вот так сделал. Полной воды налил. Чик. Вода пошла. Так. Все, тачка готова. Все, ребят. Поедем, будем посмотреть. В итоге стуки появятся, нет. Поменяли только распредвал, больше ничего. Ладно. Всем удачи, пока, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, всем удачи.